Машинка Мосер. Самая популярная модель, наверное. 14.00. Так, Володя, понятно. Дивный гул на стриже. Действительно дивный. Вот этот якорек, он колеблется электромагнитным полем катушки с частотой сети. И должен занимать определенное положение, которое устанавливается вот этим винтом пружинным и вот этими двумя винтиками. И вот этот вот винтик, он проворачивается. Вот поэтому она тарахтит и на стриже. А винтик не зажимал, потому что вот пластик полопался. Да и тут тоже уже начал. Ну, как бы восстановить можно было бы, если бы вот такой маленький кусочек он валяется. А он должен быть вот здесь вот. Это направляющие, эти выступы должны быть целыми и с той стороны. Поэтому поскреб я по сусекам и вот нашел нижнюю часть в хорошем состоянии. И тут все целое. Надо все сюда перекинуть. Крышку тоже я заменил, потому что здесь верхние защелки были отломаны.